Воспоминания о лете прежде всего всегда связаны с поездками на море. Море прекрасно в любое время года, но летом мы видим его чаще. Также я очень сильно скучаю по саду летнему, по цветам, по нашим прекрасным урожаям, по солнышку. Поэтому эти фотографии всегда со мной и доставляют мне большое удовольствие. Цветущий сад меняется каждый год. Я меняюсь вместе с ним. До переезда у меня не было опыта выращивания цветов, выращивания растений, овощей, фруктов. И теперь я познаю все, и мне это очень нравится. Приятная минута воспоминания лета. Вспомните и вы вместе со мной эти прекрасные теплые денечки. А еще говорят, вкус лета, запах лета. Вот мои урожаи. Лето, ты прекрасна.